Осенний бал затеяла природа такой невероятной красоты. Вечерние наряды год от года так хороши, изящны и просты. Рябина то грустит, а то смеется, развесив свои яркие плоды. Над Волгой лист березы тихо вьется, и птицы замирает у воды. Лес в кринолинах рыжих, желтых, красных и в пестрых фраках классика молчит. Сей карнавал устроен не напрасно. Вы слышите, как музыка звучит? Она звенит волшебную струною и льется в карачаровский рассвет. И хочется поверить нам с тобою, что ни разлук, ни расставаний нет. Есть лишь любовь и радость встречи каждой, и глаз твоих осенний теплый свет, который мы с тобой зажгли однажды, чтоб согревал нам души сотни лет.